Вітаю, я Андрій Бахілов, і це програма Наше здоров'я. Рокальний хірург Володимир Фоміч Деундяк нещодавно відзначив свій 70-річний ювілей. І оскільки медиків профі з таким стажем і досвідом роботи в нас не так вже й багато, ми розповімо про цю людину докладніше. Обласна туберкульозна лікарня знаходиться за межами Кіровограду в мальовничій зеленій зоні, що, власне, і не дивно враховуючи профіль даного закладу. В стінах його затишних корпусів серед інших лікарів працює надзвичайно відомий в медичних колах Володимир Фоміч Деундяк, віртуозний хірург і дуже неординарна людина. І колеги, і пацієнти його просто обожнюють. На мой взгляд, це доктор так називаємо от Бога. Потому что он единственный практически в области, кто занимается уже длительное время таракальной хирургией именно в туберкулезе. Я его знаю с детства. Вот он еще в свое время учился в медучилище, в Кировградском медучилище, вместе с моим братом старшим. И так у них судьба связала. Я знал, когда по окончанию уже института я приехал сюда. работать в Кировоградскую область, я вже знала том, что що в облтуб диспансері работает фоміч. Сколько людей було їм спасено і так далі? Ну это, об этом можна говорити до бесконечности. Записати інтерв'ю з Володимиром Фомічем виявилось завданням досить непростим. Його робочий графік фантастично перевантажений. Але коли ми зрештою потрапили до його робочого кабінету, бесіда вийшла дійсно незабутньою. Родився на сівері в Воркута. Рядом з Воркутою був лагерь для репресірованих і так родився я. Моя сестра в Кожві, старша я в Ухті, менша в Іжмі. Нас кидала туди-сюди судьба. В 1947 году приехали домой родители сюда, в Ульяновский район, Синьки. Ну идея закончила 10 классов. Попытался поступать в Первомайское, медучилище после семьи не получилось. Не знаю почему. У нас поехала целая группа с класса, но даже не приняли. Десять классов закончил, поступил в медучилище Кировоградское. Оно было на Марса еще, где третья поликлиника, здесь больница. После училища, учился в спецгруппе и направили сразу в армию, в Германию. Там такая была часть особенная по обеспечению всяких мегараздов, там всяких взрывов, потом природных катаклизм, и в этой части я служил отслужил положенный срок три года, хотел поступить в Львовский университет, нас не приняли, никого из солдат, вернее служивых. Ну, потом работал в селе Грузском Голованевского района, рядом с село Синьки, рядом с село Вот работал до августа и поехал поступать в Донецкий Медин. Вечерний факультет и который я закончил в течение шести с половиной лет, одновременно работая в детской областной больнице. Там же в Донецке. Работал анестезистом, медсестрой и куда пошлют. В общем, там очень прекрасный был коллектив. Я, будучи студентом, сам оперировал многих. Давал наркоз многим. Деткам. Оставляли на кафедре там же, в институте. Не захотел, приехал в Кировоград. И так с тех пор здесь 40 лет. Чи не пожалковал наш герой за эти 40 років что брал профессию медика? Не пожалел. Я стремился к этому и хотел быть. Я видел, как страдал мой дедушка болел астмой, я видел, как соседи страдают, вот что-то повлекло, тем более, что мы жили в том доме, где когда-то фельдшер жила, она умерла, там инструментов вот такой интересный, и все было для меня. Ну и а в основном то, что хотел помочь людям, и их страданиям, победил многих. И не только в детстве, я помню, но ну, в течение 10 лет соседи болели. От, а что делать, не знают. А куда пойти? Фельдшера нет в селе. Куда ехать? Там в Троянах была участковая больница, дойти не могут. Ну вот, решил, что я буду помогать. Как стало, что Володимир Фомич обрав для себя саме теракальную хирургию, как улюбленную рабочую тему? На кафедре детской хирургии там очень много детей было с и пневмониями и легких. И вот эти детки на протяжении многих лет болея вот, таракальными заболеваниями, они 14 лет были такие маленькие всего на все. Они не вырастали. У них трубки эти. 50% из них погибало. И вот меня эта тема завлекла в том, что ну, не должно быть такое. Надо находить выход. И будучи еще в интернатуре вот здесь, детская областная больница меня приглашала на такие операции тоже. Знали, что я там работал. Малет такой был. Он, правда, умер, на жаль. И мы с ним оперировали таких больных. И в нас получалось. Ну а после интернатуры всех докторов направляли по районам. Я в район не захотел ехать. Главный врачом Знаменку, главный врачом Вальшанку. Потому что у нас уже возраст был такой, за 30 лет после института. То молодежь сразу после школы у них 25-26, а у меня за 30 уже. Поэтому решали, что, наверное, имея какой-то опыт, могу быть главным врачом. А я не хотел, я хотел хирургию. Поэтому предложение тех, которые были по жизни моей, главным врачом и в Германии остаться, и на Сахалин, и в Киеве я отказывал, потому что для меня важнее хирургия. Я хочу помогать людям, я хочу видеть результат. И только из-за этого. Пана Владимира, как вам удается вот в таком возрасте фу -фу постучим, сохранять такую форму? иметь свой режим питания, двигательности. Режим питания никогда не может быть одинаковым режимом. Залез в операционную утром, можешь вылезти вечером, выйти. А может на следующее утро, если так, такие процессы в легких. Те, которые оперируют в таракальных отделениях областной болиц, им трошки легче. Тем, что там нет сращений таких больших. Не поражена плевра так массивно, как у нас. А у нас по миллиметру это надо выделять все легкое, для того, чтобы потом его разгрузить, и, чтобы разрешать. А бегаю с пяти утра. Собачка впереди, я с ней. Вечером тоже. И так занимаюсь физическим трудом. Обширно. И физкультура, конечно сам собой, отжимаюсь, тягаю гири, ну надо же, чтобы сохранить не только вид здоровый, но действительно физически, физически себя чувствовать благополучно. Кто у вас музы по жизни? Вот немножко о своей семье. Две дочери, которые учились в Кировограде, и сын, который находится в Киеве. Жена сидить вдома на пенсії вже давно, займається цвітами в основному. Імеє огород. Все ухожене, все прекрасно, все цвіте. І вона теж от це отримує, мабуть, удовлетворение. Ми не могли не задати Володимиру Фомічу питання, що ж робить його життя щасливим. Робота. Для мене це все робота. У меня выходных нет. Я только на работе. И в работе я даже ложусь спать, и то обход делаю по, по всем палатам. Кому что, на завтра прийти сделать. Э, тяжело самому. Были бы кадры, да, кадров нет. Докторов, хирургов нет. Рентгенологов нет. Приходится все самому. Из-за рентгенолога, из-за хирурга. Что вы пожелали вот молодым врачам? Познание анатомии первые, кто хочет хирургически работать в хирургических отделениях. Анатомию познать, и можно потом свободно, легко идти в область хирургии. А молодежи идти, то, что сейчас коммерционные эти проблемы. Я сожалею, у меня был доктор, ушел в фармацию распространяет там медикаменты, был бы прекрасный хирург. Но он ушел. На жаль. И теперь мы, у меня остался молодой доктор, который учится еще. То в Харькове, то в Киеве, а тут нет его. Но думаю, через месяц у нас хоть что-то наладится. Я пожелал бы оптимизма им и настырности в своей работе, в познаниях, работать для людей, не для, не для себя. Как сейчас, так модно. А вот действительно помогать людям. У тех, кто заканчивал при советской власти, у них это больше развито, нежели те, которые платят за свое обучение. И в них, по-видимому, и меньше ответственности, и они не хотят идти в такой тяжелый труд, как хирургия. Поэтому всех я приглашаю и к себе, кто может быть, услышит к нам в хирургии с удовольствием. Зарплата, кстати, у два раза больше, нежели в тех клинических отделениях, где нет туберкулеза. Поэтому хоть так стимулирует это все. Гиппократ Кулий сказал, что медицина – это наиблагороднейшее из всех мистецтв. Слухаючи розповідь Володимира Фоміча, розумієш, що це справді так. Професія лікаря дає величезні можливості служіння людям. І поки це так, наше здоров'я в надійних руках. Не дивлячись на те, що зараз на вулиці тепло, існує загроза певних інфекційних захворювань. І не зайве буде про них поговорити докладніше. Розкажіть, ласка, чим в основному займається Ваше відділення? Угу. Наше отделение называется инфекционно-диагностическим. и с названия понятно, что к нам поступают больные с разными и, и проблемами, с разными заболеваниями. Основная жалоба – это обычно повышенная температура. Дальше доктора нашего отделения проводят обследование все необходимое, уточняют диагноз и стараемся этих больных, конечно же, излечить. Какие у нас обычно на данный момент лежат больные? Это больные с заболеваниями кожных покровов, имеется в виду рожистые воспаления, заболевания с танзелитами, то есть это ангины, которые, наверное, большинство из нас знает, ангины, вот. и заболевания верхних дыхательных путей, то есть это бронхиты, воспаления легких. Несмотря на то, что сейчас, казалось бы, лето, температура воздуха достаточно теплая. Но Больные у нас принимают, пьют воду, которые бывают очень прохладно, с холодильника, с крана и вот заболеть. Кроме этих, у нас бывают в отделении и такие редкие заболевания, как малярия, например. Вот. В связи с чем? В связи с тем, что сейчас население стало более активно посещать зарубеж. Ездят у нас люди и в Африку, ездят в страны, где такие заболевания встречаются. И потом, когда. Здесь заболевает, мы их обследуем и на данную патологию. Скажите, а как меняется контингент пациентов, патология пациентов в зависимости от смены сезона? Угу. Значит, конечно, смена сезона оказывает большое влияние на заболеваемость людей. Если, например, весна, осень, у нас чаще лежат люди, пациенты, которые болеют простудными заболеваниями то лето — это чаще это болезни кожных покровов. Также у нас бывают сейчас больные, например, и с такими тяжелыми заболеваниями, как мини-энцефалит. Данная группа заболеваний передается при помощи воздушно-капельным путем. И период, когда жара, когда, скажем так, погодные условия способствуют понижению иммунитета, данный вид заболеваний как бы Возникает чаще. Игорь Николаевич, расскажите немного о себе. Я начал работать в первой городской больнице, как она тогда раньше называлась, с 1990 года. Прошел я интернатуру по всем инфекционным отделениям данной больницы. То есть это было и кишечное отделение, это был и приемный покой, тогда он был чисто инфекционный. Ну и поработал в данном корпусе вначале как просто врач-интерн. С 92 -го года я работал здесь, скажем, на правах молодого врача, принимал опыт у более опытных коллег, учился, скажем, искусству врачевания у сложных таких диагностических больных. Ну, вот. ну а с, уже с 2000, 2005 года я тут уже работал, заведовал отделением. Значит, Больные у нас бывают разные, я имею в виду по сложности, по тяжести заболеваний. Приходится проводить самые сложные методы обследования, включая вирусологические, там, бактериальные. Я хотел бы остановиться на таком заболевании, как рожествое воспаление. Сейчас летний период года, теплый период года, к сожалению, мы встречаем чаще таких вот пациентов. Почему оно возникает, рожестое воспаление? потому что идет повреждение кожных покровов в момент когда пациенты у нас работают на дачах на земле часто ходят разбутыми ноги не защищены всякие скажем такие микротрещины царапины они способствуют возникновению рожистых воспалений часто больные не знают что с ними происходит спутывают свое заболевание с простудой с аллергией или каким-то еще заболеванием. И здесь уже мы, проводя диагностическое обследование, мы можем поставить правильный диагноз. Вот. При этом часто жалобы, основные жалобы это на высокую температуру, это на ярко выраженное покраснение кожи. Часто это покраснение может заканчиваться такими на вид булами, еще называют народе пузыри. Вот. То есть это говорит уже о тяжести поражения. Вот. Если лечение мы начинаем вовремя, то, конечно, последствия бывают минимальные. Но часто к нам больные обращаются уже в запущенной стадии. И это приводит, в свою очередь, к таким осложнениям, как нагноение, то есть флегмона. Могут приводить к развитию лимфостазу, так называемой слоновость нижних конечностей. Вот. Может приводить также развитию варикозной болезни нижних конечностей. Эти проблемы потом приходится достаточно долго и упорно лечить. Вот. А причина это все к тому, что больной не вовремя обратился, не вовремя получил адекватное лечение и что привело к таким последствиям. Поэтому я хотел бы обратить внимание тех, кто видит, слушает нас, что при малейших признаках воспаления на конечностях, на более другом месте кожи, обращаться к докторам, чтобы диагноз был поставлен вовремя и лечение начато адекватное, чтобы не было тех последствий, о которых я указывал выше. Вот. В летний период я тоже хотел бы сказать, что у нас учащается таких, такое заболевание как ангина. Вот. Все как связано с тем, что мы потребляем больше холодной жидкости, особенно газированных напитков, вот. такие как минеральная вода, пиво и так далее, которые человек потребляет в большом количестве. Это может способствовать обострению хронических танзелитов, ангин. Вот. И тоже, если лечение, опять же, начато вовремя адекватное, обычно ну, эффект очень неплохой. Если же не вовремя, тоже могут быть такие осложнения, как нагноение, флегмоны. Мы сейчас стали чаще сталкиваться с таким заболеванием, как острый менингенцефалит. Что это такое? Это заболевание, которое сопровождается выраженными головными болями, тошнотой, рвотой высокой температурой, резко выраженной слабостью, ломотой во всем теле. Это заболевание достаточно грозное и достаточно опасное в плане дальнейшего своего развития. Если человек думает, что это просто, например, гипертонический криз или, скажем, просто банальная простуда, и опять же не вовремя обращается к специалистам, к докторам, то потерянное время может привести к таким очень грозным, опасным осложнениям, как, например, отек головного мозга, при котором человек теряет сознание и в конце концов может привести даже к гибели пациента. Я хотел бы обратить внимание слушателей, зрителей о том, что, опять же, вовремя обращение приводит даже к спасению жизни пациента. А то, что не пустые слова, я хотел бы подчеркнуть вот по последним случаям, которые произошли, например, рядом с нами в Российской Федерации, в Ростовской области, заболело около 40 детей, вспышка именно менингенцефалита. И все из-за того, что как бы вовремя не был локализован чах и не оказана помощь. Поэтому я хотел бы, чтобы кто это видит, слышит, особенно ну, как бы отнеслись к этому серьезно. Вот. Методы лечения у нас используются самые современные. И если, как я сказал выше, лечение начато вовремя, то обычно пациент у нас выздоравливает. Игорь Николаевич, что в профессии врача для вас самое сложное и самое приятное? Конечно, время, за которое я тут работаю, скажем так, психология людей менялось время, оно меняется, оно становится немножко жестче. Мы чувствуем это по отношению пациента, по их поведению. И поэтому самое, я считаю, важное для врача — это уметь слушать больного, уметь его понять, уметь пойти навстречу, уметь найти личный контакт с пациентом. Если нет контакта, если нет взаимопонимания, то Лечебный процесс будет намного сложнее и не иметь тот результат, на который рассчитывают и врач, и пациент. Потому что если пациенту непонятно, зачем назначена терапия или обследование, он будет стараться или не качественно это выполнить, или недостаточно обследоваться, что опять же приводит к непредсказуемым последствиям. Вот в плане того, что для врача приятно, это, конечно же, результат. То есть, если есть результат лечения и больной выздоравливает, это радость не только для самого пациента или его родственника, но и также радость для врача, потому что это, по сути дела, является качеством профессионализма врача, качеством его работы. Щорічно, 11 червня, вся медична громадськість згадує день пам'яті святого Луки Воїно Ясенецького, який за життя був ще й відомим хірургом. Звичайно, кіровоградці теж ставляться до цієї дати з великою повагою. Приветствовать вас и поздравить с этим праздником, который является престольным праздником для этой больницы, больницы в честь Сителуки Архиепископа Сипоробского Крымского, великого ученого, великого врача, великого исповедника, великого архирея Русской Православной Церкви. Но этот праздник является праздником и для всех врачей, потому что святили Лука он олицетворяет собой идеал христианского православного врача того человека, который стремился делами добра и милосердия, стремился помочь ближним, но стремился к совершенству, совершенствуясь сам и заботясь о совершенстве своих подчиненных. И, конечно же, и его помощь небесная, уже сейчас небесная, являет себя единым образом во многих странах мира, даже в неправославных э, э, странах. И поэтому он я считаю, помощник, покровитель всех православных врачей. Даже больше. Всех врачей, э, христиан. И даже, если брать еще опыт Узбекистана, всех врачей доброй воли. Вот этот день смерти, день памяти, вот мы его теперь уже и как день святого Луки. Поэтому вы понимаете, что это праздник, который равноценен всем тем праздникам, которые мы знали раньше, но это один из новых праздников, который появился недавно. Вот мы не могли его узнать от наших бабушек, не могли узнать его по поколению. И наши бабушки этот праздник не ну не праздновали, не отмечали, а мы его уже отмечаем. Воина Ясенецкого, мы и книжки знаем, и все медики, кто учился, мы этот день всегда помним. Сегодня це все, и помните, что здоровье ⁇ это найголовніше.